Приветствую всех на канале ЗВК, и сегодня видео такое немножко в плейлист всякие эксперименты. Когда-то на канале я показывал обзор, как она, огнево называется, с Алиэкспресс, вот такое вот. Я там зажигал ватку, ватка зажигается прям очень легко с первого раза. И вот у меня давно уже был такой план попробовать разжечь костер без всяких ваток, без ничего. То есть вот огнево и вот сено вот такое. То есть насколько неподготовленный человек, я никогда не зажигал этой штукой, ничего не разжигал, кроме ватки. То есть вот насколько ей реально воспользоваться в каких-то условиях, там, в походе и прочем, насколько эта штука поможет развести костер. Ну давайте попробуем просто. Я не знаю, что из этого выйдет. Не знаю. Опа! Ничего себе! Да, ребята, вполне реально. Бери руки. Вполне реально развести костер. Пожалуйста, просто сено, травы какой-то взял. И все, и оно загорелось. Никогда в жизни не подумал. Повторить успех не так просто. Его нужно было раздувать сразу. Сейчас попробуем еще. Я еще не попадаю. Ну, как видим, повторить успех у меня вполне себе получилось. Пускай не сразу, но я никогда этого не делал. Это в первый раз. То есть развести огонь этой штукой оказывается неподготовленному человеку, ну, вполне реально. Это вот просто сено нарвал он там. Ну, а немножко вот так переведите, пожалуйста, камеру. Я вам покажу. Смотрите, где мы проводили этот небольшой опыт. Это, кто не знает, это Дольмены. Дольменное городище в Краснодарском крае. Очень большое, более 500 дольменов. Дольмены — это мегалитические сооружения, более 3000 лет. Очень интересная вещь. Полноценное видео у меня на втором канале «Походы выходного дня». Кому интересно, пожалуйста, переходите, ссылка будет под видео. Смотрите, подписывайтесь. Ставьте лайки, дизлайки, все как всегда. Пока!